Достает кашель, боль в горле не дает покоя. Ревматизм делает каждый шаг пыткой. Хватит терпеть. Все, что тебе нужно, это твой большой палец. Всего 3 минуты утром и вечером. Возьми свой большой палец и начни сдавливать ногтевую область. Стимулируй точку для облегчения кашля и боли в горле. Поменяй палец и повтори, используя ту же технику для снятия ревматической боли. Простой массаж, и мир станет ярче. Это не магия, а древние знания. Стимуляция энергетических точек на пальцах помогает активировать внутренние ресурсы организма. Звучит просто, потому что это действительно работает. Только пробуй. 3 минуты в день, и ты победишь свои боли. Кашель уйдет, горло расслабится, а ревматизм забудет твое имя. Как это работает? Стимуляция точек на большом пальце активирует кровообращение и расслабляет мышцы, снижая боль и напряжение. ТКМ считается, что точки связаны с меридианами тела, которые помогают восстанавливать баланс и убрать застой энергии. Это простой способ поддержать свое здоровье, но не замена лечению. Пробуй. Не теряй времени. Начни сегодня. И поделись с другом, который вечно жалуется на здоровье. Все в твоих руках. Буквально. Хочешь вернуть здоровье под контроль? Простые упражнения моментально снимают дискомфорт, а регулярная практика устраняет причину. Больше информации на моем сайте. Будьте здоровы, делитесь с друзьями.